Почему лестница скрипит? Сейчас я иду, у меня она не скрипит. Потому что я ее делал из сухого материала. Он у меня лежал достаточно долго, а вот здесь есть скрип. Ошибка монтажа. То есть здесь вот две доски друг с другом, значит, соединяются и скрипят. Но так как это гараж, то не критично.